С выступления ансамбля «Зиль-Зёль» началась ежегодная конференция работников культуры Сосногорского района, гостями которой стали глава муниципалитета Сергей Дегтяренко, заместитель руководителя администрации Сосногорского района Наталья Кирсанова и директор Национальной библиотеки Республики Коми Алексей Процужих. В приветственном слове Сергей Дегтяренко вспомнил непростой 2020 год. Пандемия внесла свои коррективы в организацию работы учреждений. Были приостановлены культурно-массовые мероприятия. Однако, несмотря на все трудности, отрасль, как я считаю, сделала прорыв. Благодаря культурным онлайн-проектам, активной работе в социальных сетях, телеформате, культурные мероприятия стали ближе для ваших зрителей, вошли в каждый дом, тем самым расширив аудиторию. Яркий пример тому завершившиеся в Сыктывкаре Дни культуры Сосногорского района, которые в очередной раз показали, что сосногорским работникам культуры любые задачи по плечу. Спасибо вам за это огромное. Директор Национальной библиотеки Республики Коми Алексей Процужих, обращаясь к сосногорцам, тоже поблагодарил за проделанную работу и пригласил на открытие после капитального ремонта Национальной библиотеки, которое состоится в августе этого года. Хочу пожелать вам всем реализации ваших творческих планов, творческих замыслов, успехов, счастья, мира, благополучия в ваших семьях и здоровья и добра вам. Спасибо. Слово для доклада было предоставлено руководителю отдела культуры Марине Никитиной. Она рассказала о том, как отрасль пережила 2020 год и какие планы у работников культуры на будущее. Конечно же, мы ставим для себя основной задачей – это реализация национального проекта «Культура» на территории муниципалитета и проведение ежеквартального мониторинга основных целевых показателей. В первую очередь это посещаемость. Празднование столетия Республики Коми. Буквально на прошлой неделе мы провели Дни культуры Сосногорского района в городе Сыктывкаре и готовимся к реализации новых масштабных проектов в рамках столетия республики, в том числе и на площадках столицы 22 августа. Формирование библиотеки нового типа и пространства. Уже в этом году на территории поселка Нижний Удес у нас появится еще одна модельная библиотека. На ее модернизацию из республиканского бюджета выделено порядка 4 миллионов рублей. Мы будем продолжать поддерживать детские школы искусств. В текущем 2021 году школа искусств поселка Нижний Удес получила более 3 миллионов рублей из федерального бюджета в рамках национального проекта «Культура» на приобретение музыкальных инструментов, музыкального оборудования, оснащение учебно-методической литературы. В 2022 году детская школа искусств города Сосногорска закроется на капитальный ремонт, также в рамках национального проекта «Культура». Завершив доклад, Марина Никитина предложила гостям занять места в президиуме деловой игры. 3 команды, в которые вошли представители всех направлений отрасли, представили коллегам идеи по развитию культуры на всех уровнях. От внесения изменений в законы до привлечения специалистов. По окончанию деловой игры был сформирован общий чек-лист предложений. Андрей Калиничев, Наталья Максимова, Павел Дурников, Вести Тимана, Сосногорск. Команда Сосногорской 4-й школы по мини-футболу вошла в тройку лучших на республиканском турнире. В этом году соревнования прошли в Ухте. Участники-спортсмены со всего Коми-региона – победители муниципальных этапов. Мы тренировались упорно, да. Нам тренер помогал, верил в нас. Мы играли на тренировках, упражнения делали. И вот все, что мы тренируемся, показали на поле. Ребята впервые выступили на республиканском турнире в таком составе. Они соревновались в категории 2007-2008 годов рождения. Из 9 команд Сосногорская оказалась самой малочисленной. Мы участвовали в составе 6 человек. 1 запасной, получается, у нас. Остальные команды были в составе до 10 человек, то есть была замена большая достаточно, им было немножко попроще. Но ребята молодцы, справились со своей поставленной задачей. Сосногорские футболисты заняли 3-е место. Отличился капитан команды Леонид Ульянов. Он завоевал самую престижную награду соревнований – Кубок лучшего игрока. Футболом спортсмен занимается почти 10 лет. Ребята полны решимости победить на турнире в следующем году, а пока продолжают интенсивные тренировки.
Полина Бастракова, Евгений Юрин, Вести Тимана, Сосногорск. В минувшую субботу жители Сосногорска снова присоединились к всероссийской массовой гонке «Лыжня России». В этом году стадион Черемушки собрал более 1500 горожан. Я себя сегодня поймал на мысли, что я на самом деле очень давно в этих мероприятиях участвую. У меня дома хранятся шапочки с 2007-2008 года. То есть я стараюсь не пропускать такого мероприятия, потому что это возможность зарядиться энергией, да, возможность получить заряд бодрости. Что касается сегодняшнего дня, то очень хорошо, что погода не подвела. Ну и я смотрю, здесь очень много людей сегодня. Очень хорошо, что люди приходят целыми семьями. Первыми участниками массового забега стали сосногорские спортсмены. Их на лыжне сменили семейные команды, представители городских предприятий, а также просто сторонники здорового образа жизни. Это как традиция некая рабочая. Есть у нас спортивный коллектив добровольный. Ходим иногда заниматься, ну и в том числе участвуем в таких стартах. В этом году участники «Лыжни России» прошли дистанцию от 1 до 3,5 километров. Впрочем, не только массовой гонкой мог порадовать стадион Черемушки сосногорцев в этот день. Для горожан были организованы катания на лошадях, а также ставшие уже традиционными зимние забавы. Отношение, конечно, только позитивное, потому что это здоровье в первую очередь. Хожу, признаюсь честно, не каждый год, но стараюсь каждый год ходить и желательно с семьей, потому что, получив заряд такой позитива, заряжаешься на целую неделю, а то и на год. По традиции были отмечены самые активные участники «Лыжни России». Так, например, коллектив Сосногорского дома детского творчества стал победителем в номинации «Самая креативная команда». Сегодня мы своим дружным коллективом, командой Дома детского творчества, принимаем участие в «Лыжне России». Мы уже второй год сохраняем номинацию «Самая креативная команда». Вот сегодня нас тоже наградили. Вообще замечательно организованное мероприятие. «Лыжня России» – это событие, которое нас объединяет на протяжении уже многих лет, да, и дарит нам отличное, хорошее настроение. Также заслуженные награды были вручены самым юным и мудрым участникам массового забега и самой спортивной семье «Лыжни России». Андрей Калиничев, Евгений Юрин, Вести Тимана, Сосногорск.